Почему же ваша собачуля храпит? Первое и самое частое – это ожирение, избыточный вес. Потому что избыточный вес приводит к тому, что откладывается лишний жир, сужается просвет дыхательных путей и затрудняется дыхание. Можете себе представить, ваша собака постоянно тяжело дышит, ей не хватает кислорода. Вторая причина – это собачули, которые имеют приплюснутую мордочку. Например, французские бульдоги, мопсы, шицу, чихуашки. С чем это связано? У них укороченный череп. Второе. У них гиперплазия, удлинение мягкого неба, и также могут быть изменения в трахее. Третья группа – это просто удлинение мягкого неба, который перекрывает дыхательные пути, сужает вот этот вот просвет и вызывает так называемые турбулентные потоки. И последняя причина – это новообразование и полипы в верхних дыхательных путях.